Так, всем привет, друзья! Сегодня пришло ко мне будильник лазер. Значит, вот такая вот штукенция. Так, это вот сам лазер, походу. Что все так болтается не очень хорошо. DC 5 вольт. Так, есть у нас батареечки с фикс прайса. Как раз пойдут на это дело. Ух ты! Где смотреть-то? Ага, вот. Итак, друзья, какие функции мы имеем за 400 рублей? Значит, это первое. Лазер. Чуть позже я покажу на стенке ночью. Значит, часы, температура. Так, можно поставить вот режим талкинг. То есть, каждое действие... Вот. То есть он говорит время и температуру только на английском. Вот. И говорит время при выставлении, все он тоже говорит. Но это, я думаю, лишнее. Значит так, мелодия. Вот такие мелодии у нас. Значит, моды. Это моды, ну не моды, а режимы, которые есть. Так, это нажимаем один раз, это время выставляем. Второе, аларм, будильник. Все понятно. Вот это вот, если честно, я не очень пойму. Значит, тут написано 60, 15 и какой-то сигнал. Не знаю для чего, не пробовал. Кто купит, пишите в комментариях или пишите догадки. Значит, тут я уже показывал, у нас 3 батарейки. И есть вход 5 вольт. Значит, в чем интересно, когда включаем 5 вольт, у нас вот этот циферблат горит всегда. Но лазер не горит, лазер только горит по нажатии. То есть, ну, довольно прикольные часики. Значит, включаем 5 вольт, у нас они всегда горят. То есть, вот так вот ярко они горят, зеленый свет. Даже когда включите от блока питания, они будут чуть-чуть ярче. Показывают погоду. Время, будильник, ну, в принципе, достойные часы. Так, и сейчас вам покажу, как будет смотреться на потолке. Так они светятся ночью, ну, довольно-таки ярко. И сейчас посмотрим время на потолке. Значит, стоит у меня на стуле, вот на потолке. Так, ну, что-то... Ну, это может из-за камеры. Камера у меня снимает темно, но видно очень хорошо. Очень хорошо видно. Вполне хорошие часы за свою цену, как будильник, как просто часы. Значит, ссылочку оставлю в описании. 400 рублей плюс 80 доставка. Что такое? Выходит все вместе 500 рублей. Кому понравилось, ставьте лайки, задавайте вопросы. Подписывайтесь на канал. Всем пока.